Всем привет! Канал «Жизнь после», город Тюмень. И с вами Оксана и компания. Посмотрите, какая у нас погода. Снег практически весь растаял. А сейчас еще помаленьку начал пролетать. Ну и моя компания заболела. Поэтому сейчас я иду в конец своего участка, чтобы собрать лекарства от кашля, от температуры. Как я его буду готовить, покажу. Оставайтесь со мной. Вот здесь вот у нас растет малина. Она уже приготовилась к зиме, но она нам нужна. Я буду собирать вот эти вот макушечки с ягодками, с листочками, вместе с веточками. Вот здесь вот ягодки висят. Это очень хорошо. Все полезные вещества в них сохраняются. Малину мы не пригибаем, потому что когда толстый снег начинает наст, затем все это тает и ее сильно ломает. Стоя она лучше сохраняется. Конечно, вымерзает, но большая часть остается, чем та, которую пригибаешь. Пригнутая вообще ломает почти всю полностью. Так, вот такой букетик у меня получился. Оставайтесь со мной, покажу, что за лекарство, объясню, как его делать и как оно работает. Вот, наверное, сегодня моя компания. Пришел домой. Пошли! Иду, пошли. Иду, пошли. Домой прибежал. Нагулялся. Вот она, моя больная компания. Сидит, баранку грызет. У детей кашель, насморк. Ну и пока еще невысокая температура. Да, милаша? Вот, чтобы нам не запустить сильно болезнь, мы сейчас будем делать малиновый чай. Угу. Им сказали пока посидеть дома, у врача они были. Но нам сидеть долго некогда, потому что двое детей в школе, а третий в садике. Да? Угу. Поставила чайник. Вот они, малиновые веточки, которые я нарвала. Просто складываем все эти веточки в заварочный чайничек. Прямо целиком. Так вот. Можно добавить еще сбор, какой у вас есть, лекарственный. У меня есть грудной сбор номер 4. Добавлю пакетик тоже туда. Здесь есть ромашка, календула, фиалка плюсом. Куда полезла? Так, 2 пакетика будет много. Кладем 1 пакетик. Это мы будем заваривать чай тебе. Вове и Кате тоже. Так, чайник закипел. Кипятком прямо заливаем.
Настаивается полчаса. Затем пьем просто как простой чай и разбавляем кипятком. Уверяю вас, что температура и кашель у детей пройдут за 3 дня. А пока мы мучаем котенка. Отпускай давай, нельзя его мучить, как и где попало будет. В сторону еще же не отдали, так что отпусти. Еще один больной из компании. Все ждут приема лекарства, да? Так, чтобы подсластить этот чай, можно использовать мед. Но ни в коем случае не кладите мед в горячий чай. Чай должен быть температурой меньше 40 градусов. Иначе весь мед потеряет свои полезные свойства и выделит канцерогены. Вот такого он не очень красивого цвета. Будем добавлять еще мед. Ну и если есть желание и ваши дети едят, то можно добавить несколько капель лимона. Быстрее, быстрее, садись здесь. Можно пить просто как чай. Не один раз в день, можно 5-6 раз, можно просто добавлять простой чай. Всем пока, на этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Пока-пока, до встречи.